Мало кому известно, но столичная улица Интергельпо была названа в честь одноименного кооператива, который был признан лучшим в Советском Союзе. И возведенные интергельповцами заводы, фабрики и малые предприятия стали основой для промышленного развития советского Кыргызстана. Инельзия Маречек – потомок Интергельпо. Ее дедушка Рудольф Маречек – основатель кооператива. И дед, и отец Боревой Маречек сыграли ключевую роль в картографировании кыргызских гор. Кроме того, многие интергельповцы ушли на фронт в Великую Отечественную войну, где погибли в боях за родину. Было 6 вообще детей, но первые 2 ребенка, когда ехали сюда, по дороге, 2 ребенка умерли, потому что поезда шли некомфортабельные, необорудованные, они заболели, по дороге умерли. Но 4 детей, вот самый старший – это мой папа Боревой, вот его имя, вот Владевой еще сын, 2, и вот 3-й сын Святослав. И еще дочь у них была, вот она, Драгомира. Здесь вы ее видите в костюмах театральных, она была оперной певицей. В апреле этого года со дня основания кооператива исполнилось 100 лет. И в рамках международного фестиваля «Великая миссия» было организовано мероприятие. В своей речи министр иностранных и европейских дел Юрай Бланар отметил, что Интергельпо – это часть нашей общей истории, поэтому важно ценить и помнить это наследие. Глава МИД Словакии вручил потомкам кооператива значки «100 лет Интергельпо». Pre nás je veľmi dôležitá história, на которую не смеем забуднуть. История для нас важна, поэтому мы ее очень ценим. Мы хотим на совместном наследии, на нашей общей истории построить новые отношения, новые связи для будущего наших народов. На протяжении нескольких дней мы будем проводить дискуссии и различные мероприятия. Dnes nás spája aj v modernej histórii, kedy už máme samostatné Slovensko a Kyrgyzsko. Делегация Словакии совместно с представителями наших госорганов посетила и братское кладбище. Они отдали дань памяти выдающемуся чехословацкому политику и общественному деятелю Александру Дубчику и 248 братским красноармейцам. Вице-мэр города Бишкек Мирланбек Байгончоков также отметил историческую важность данного мероприятия. Они привезли не только культуру, но и привезли свое ремесленничество, свои инструменты, свои машины. И первые, скажем так, прообразы предприятий, которые у нас есть, это они создавали. Министр иностранных и европейских дел Юрай Бланар прибыл в Кыргызстан с официальным визитом. Планируются его встречи на высшем и высоком уровнях, в рамках которых будет обсужден широкий спектр двусторонних вопросов кыргызско-словацкого сотрудничества, отмечают в МИД. Аймерим Назарова, Аскар Маратов, ЛТР Бишкек.